написали, типа, мы не допускаем... за не говорил, за всех, я еще не разумею. Я вижу, все Я считаю, что это очень глупо такое прописать, потому что, ну, это реально бред. Настя, Настя, о чем можно говорить, если вы не можете понять, а какую голову мы избираем? То ли Верховной Рады, то ли головы студентского самоуправления. Ставьте на голосование, кто за? Можно а, подожди. А, а что? ушло. Прошу прощения. Вот Эля интересовалась положением, а вот ты, ты только что. А смотрела. она должна? Ну, как бы, если она хочет быть в группе, она должна интересоваться. Она проинтересовалась положением. Почему ты в прошлую инициативную группу не вошла? Вот так вот получилось. Я считала, что люди, которые взяли на себя как бы ответственность, да, которые сказали, мы противничаем Ну, я как бы думала, что люди эти с Приклижет, все четко, правильно. Но если даже я со своим опытом, маленьким, нашла такие грубые ошибки, то я думаю, что я достойна, чтобы войти в это инициативный выпуск. Спасибо. удовлетворены, ставьте на голосование. Кто за? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, шесть. тринадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, Ты не дошел? Кто против? Кто против? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Семь. Против всех. Она не знает, ты там шесть Ладно, шесть Она дергает Раз, скажи, какие проголосовать. Она перед этим голосовала, как ты сказала. Сейчас тоже сможет. Все, это нормально. Кто утримался? Раз, два, три, четыре, пять, шесть. ЛС Пресли. Отдыхают. Везде разное количество, если почитать. Кстати, да,